Bonsoir. Добрый вечер. Donc le rire en gestalt-thérapie. Так, смех в гештальт-терапии. Un sujet surprenant peut-être. Может быть, необычная тема. Je vais commencer par une petite citation. Я начну с маленькой ситуации. Donc c'est un petit livre philosophie. Это маленькая философская книга, Que j'aime bien citer. которую я очень люблю цитировать. Le Petit Prince. Маленький принц. Donc le Petit Prince dit au narrateur qu'il a rencontré dans le désert. Маленький принц говорит рассказчику, которого он встретил в пустыне, Et pour atténuer la douleur de son départ. и чтобы как-то ослабить ту боль, которая у него была перед отъездом. C'est à la fin de l'histoire. В начале, это было в конце истории. Donc le Petit Prince dit au narrateur. Маленький принц говорит рассказчику: Quand tu regarderas le ciel la nuit. Когда ты будешь смотреть на небо ночью, Puisque j'habiterai dans l'une d'elles. Я буду жить на одной из них. Puisque je rirai dans l'une d'elles. Я буду смеяться в одной из них. Alors ce sera pour toi comme si riaient toutes les étoiles. Для тебя это будет как если бы все звезды смеялись. Tu auras, toi, des étoiles qui savent rire. У тебя будут звезды, которые умеют смеяться. Et tu ouvriras ta fenêtre comme ça, pour le plaisir. И ты откроешь свое окно вот так вот, из удовольствия. Et tes amis seront bien étonnés. И твои друзья будут удивлены, De te voir rire en regardant le ciel. что ты будешь смеяться, глядя на звезды. Alors tu leur diras. И тогда ты им скажешь: Oui, les Да. étoiles, ça me fait toujours rire. Звезды это всегда вызывает у меня смех. Et ils te croiront fou. И они подумают, что ты безумен. Petite introduction. Это маленькое вступление. Il y a quelque chose d'un peu fou dans le rire. Есть нечто безумное в смехе. Rire, c'est avoir le corps pris dans d'étranges secousses. Смех — это значит быть вовлеченным в какие-то странные сотрясения, Qui empêchent toute autre activité которые мешают другой деятельности pendant quelques instants. в какой-то момент. C'est le corps tout entier Это все тело, qui se secoue, которое трясется. qui s'ébroue. C'est comme un chien mouillé, tu sais, quand il se secoue. Как, например, как собака, которая мокрая, трясется, чтобы избавиться от влажности. En français, on dit on éclate de rire. И во французском мы говорим взорваться от смеха, взорваться смехом. Donc il y a quelque chose d'éruptif, comme un volcan, ça éclate. И есть в этом что-то от взрыва, как вулкан, то есть это взрывается. Ça éclate les limites du moi. Это взрывает мои границы dans un mouvement qui в devient commun движении, которое становится общим. et que la réflexion ne peut contenir. И мысль не может сдержать это. Donc on dirait que le rire, c'est du corps. И можно сказать, что смех — это тело. C'est le corps qui fait quelque chose, Это тело что-то qui делает, est traversé par quelque chose. которое через что-то проходит. Mais pour un gestalt-thérapeute dont je suis, Но для гештальт-терапевта, которым я являюсь, tout est corps. все является телом. Le corps est conscience. Тело сознательно. Quand nous parlons de corps, Когда мы говорим о теле, c'est pour évoquer au sens phénoménologique это чтобы обсудить в феноменологическом смысле la chair. Кожу, La Вот. chair, c'est-à-dire tout ce qui me permet de percevoir, то есть все, что позволяет мне ощутить, de me mouvoir, двигаться, de m'émouvoir, волноваться, de désirer, желать, de souffrir страдать et de rire. и смеяться. Le corps est l'unité de l'être. Тело является частью существа. Et on peut finalement dire que la pensée, l'émotion, le sentiment И мы также можем думать, что мысли, чувства, эмоции ne sont que des possibilités de l'expérience corporelle. являются лишь возможностью человеческого телесного опыта.
Le philosophe français Jean-Luc Nancy, phénoménologue, Французский философ, феноменолог Жан-Люк Нанси dit « Le rire, c'est la pensée du corps ». говорит, что смех – это мысль тела. Le rire permet de donner du jeu à la pensée. Смех позволяет дать игру мысли. Dans le double sens de ce mot, en français en tout cas, jeu. Во французском, во всяком случае, у этого слова есть двойной смысл у игры. En mécanique, le jeu, c'est un petit espace qui permet le mouvement. В mеханическом плане игра – это какое-то маленькое пространство, которое дает место для движения. Un petit vide qui permet qu'une mécanique puisse bouger. Некоторая пустота, которая позволяет механике двигаться. Et c'est aussi l'activité à laquelle s'adonnent en principe les enfants. Но это также и та деятельность, которой, в принципе, обычно занимаются дети. Et on peut dire que le rire permet de donner du jeu à la pensée. И можно сказать, что смех позволяет придать игру мысли нашей, En lui permettant de déborder les limites du moi. позволяя перейти через границы меня, себя, De son repli sur soi. и своей свернутости на себе. La pensée n'est plus en moi, И мысль, она уже не во мне, mais elle est dans ce qui nous relie. а в том, что нас связывает, Ce qui relie un instant nos corps что связывает в этот момент наши тела, dans un sursaut commun, un soubresaut commun, в этом нашем общем порыве, une secousse, oui, в наших общих встряхиваниях, qui nous renvoie à notre commune humanité. которая приводит нас в нашу общую человечность Et aussi notre commune finitude. и к нашей общей конечности. C'est le corps mortel qui rit, Тело смертное, это оно смеется. fragile, Оно ранимое, ouvert, открытое, exposé. открыто ко всему. Et c'est peut-être de lui-même qu'il rit, И, может быть, оно смеется о себе самом, de sa propre fragilité. о своей собственной ранимости. Bon, c'est une petite entrée en matière. Небольшое введение. Je voudrais faire un petit détour Я бы хотела небольшой момент сказать. pour dire que je ne me définis plus comme psychothérapeute. Сказать, что я не определяю себя как психотерапевт. Pour moi, le psychisme n'existe pas. Для меня психизм не существует. La psyché comme entité autonome, séparée du corps, Психическое как нечто отделенное от тела, ne me paraît pas exister. мне кажется, не существует. Je dirais moi que le psychisme, c'est du corps. На мой взгляд, психизм – это и есть тело. Le corps est esprit. Et Et vient d'être. Тело является разумом. Les maladies dites psychiques Болезнь, называемая психической, sont en réalité celles d'un corps endormi, в реальности это болезнь тела, которая спит, oublié, забыла, passif, пассивно, qui se renie comme corps humain. Oui. которая отрицает, что оно является человеческим телом. La guérison, ou ce qui pourrait y ressembler, ne passe donc pas par l'analyse de quelques conflits psychiques, И лечение заключается не в психоанализе каких-то психических конфликтов, ce qui l'endormirait encore davantage, что еще более усыпило бы тело, mais par la parole, le geste, bref, le contact avec un autre corps humain. но оно заключается в слове, в жесте, другими словами, в контакте с другим человеческим телом, Celui du thérapeute, dans la телом situation терапевта thérapeutique. в терапевтической ситуации. Et c'est ce qui permettra de le réveiller. И именно это и позволит его разбудить. C'est ce qui va rendre au corps sa dimension sensorielle. Именно это придаст телу его чувственные размеры, Son langage.
его язык. Donc, rire et gestalt-thérapie. Итак, смех и гештальт-терапия. Avant les neuroleptiques, avant la découverte des neuroleptiques, До открытия обнаружения нейролептического, en 1950-52, нейролептики, в 1952 году, puis des autres médicaments du cerveau, и других препаратов для мозга, et du premier DSM, первых DSM, Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorders. DSM. La psychiatrie, avant tout ça, Психиатрия до всего этого la psychiatrie donnait une importance très grande à l'observation des patients. большое значение придавала наблюдению за пациентом. Depuis, cette logique d'observation s'est transformée en logique... bon, je passe. Donc, dans cette observation, И в этом наблюдении la physionomie des malades, des patients, était très importante. физиономия, c'est-à-dire L'apparence physique. внешность пациента была очень важна. Физиономика. Notamment le rire И в частности смех. était très observé, attentivement. Очень внимательно рассматривался. Et ça avait une telle valeur symptomatique И это очень имело такую ценность симптоматическую, que sa seule constatation emportait le diagnostic. что единственная его констатация, c'est-à-dire, Suffisait à donner le diagnostic. позволяла развить диагностику. Ainsi, il y avait des patients qui ne riaient pas, Так были, например, пациенты, которые не смеялись, comme l'obsessionnel, как обсессивные, le dépressif, депрессивные, le paranoïaque, параноидальные, le patient qui rit trop, пациент, который слишком много смеется, un maniaque, маньяк, celui qui ne rit pas au bon moment, который смеется не в нужный момент, le schizophrène, как, например, шизофреник etc. и так далее. Alors, ça concernait la psychiatrie des années 50. Это все касалось психиатрии 50-х годов, Mais aujourd'hui, но сегодня moi, j'utilise, я использую, je suis pas loin de considérer chez mes patients la capacité à rire я обнаруживаю в своих пациентах способность смеяться comme un signe déterminant de bonne santé как определяющий знак их хорошего здоровья et de souplesse psychique. и их психической гибкости. Donc je vais avec vous m'intéresser à ceux qui ne rient pas. И я с вами вместе поинтересуюсь о том, что не смеется, о чем нельзя смеяться. Peut-être d'abord le patient qui traverse une phase dépressive. Может быть, сначала обсудим пациента, который в фазе депрессивной находится. Je pourrais dire que la thérapie pour ce type de patient va consister Я бы сказала, что терапия для такого типа пациента будет заключаться à créer in vitro в создании инвитро les conditions favorables à une remobilisation благоприятных условий для возобновления, для мобилизации, une revitalisation. ревитализации. Et je vais m'appuyer un instant sur une citation de Winnicott И я процитирую Винникотта, qui dit который говорит, en psychothérapie, à qui a-t-on affaire? с кем мы имеем дело в психотерапии? À deux personnes en train de jouer ensemble. С двумя людьми, которые играют, находятся в игре друг с другом. Donc, le travail du thérapeute Итак, работа терапевта vise à amener le patient имеет целью привести пациента d'un état où il n'est pas capable de jouer в состояние, в котором он не способен играть,
à un état où il est capable de le faire. из состояния, в котором он не способен играть, в состояние, где он способен играть. La thérapie pourrait être le lieu où on apprend à jouer. Возможно, терапия может быть местом, где где учатся играть. Le jeu. Le jeu permet de rire, permet d'accéder au rire. Игра позволяет смеяться и получить доступ к смеху. En français, en tout cas, le mot jeu vient du latin. Во всяком случае, французское слово «игра», оно происходит от латинского Jocus, qui signifie plaisanterie. от латинского слова «jocus», которое обозначает Plaisanterie. шутка. Le mot anglais joke est de la Английское même слово origine. «joke» имеет такое же происхождение. Donc une plaisanterie, c'est quelque chose qui fait plaisir. Plaisanter, se faire plaisir. То есть шутка — это что-то, что доставляет удовольствие, от слова «pleasure». Le plaisir étant le terrain du rire, le terreau du rire. А удовольствие является местом смеха. Et le rire, c'est aussi l'expression d'une joie à exister. А смех — это тоже выражение существующей радости. De prendre du plaisir à exister, à être existant. Мы получаем удовольствие от существования. Les fondateurs de la Gestalt-thérapie, Создатели гештальт-терапии Pearl Seligman, Перл Гудман avaient pris comme modèle, взяли в качестве модели, pour définir le déploiement du self, чтобы определить развитие, разворачивание селфа, l'enfant en train de jouer. ребенка, который играет. Avec quelqu'un qui est dans une expérience dépressive, С кем-то, кто находится в депрессивном опыте, la perception du temps est troublée. ощущение времени нарушено. Le temps est conçu comme irréversible. Время ощущается как не irréversible, qu'on ne peut pas retourner, Oui. как ощущается как нечто невозвращаемое. Et ça enferme, cette perception du temps enferme le patient И это как бы закрывает пациента dans ses traumatismes, в его травматике, в dans ses травматизме, échecs. в его ошибках. Ça devient une pathologie de la liberté, И это становится патологией свободы, puisqu'il n'y a plus pour le patient la possibilité de s'affranchir des événements qui l'ont blessé, потому что больше нет возможности для пациента избавиться от того, что его ранило. une blessure qui est prisonnière du temps et qui enferme le patient, qui le rend prisonnier. Рана, которая является, которая закрыта этим временем, из которой пациент не может выйти. Le jeu permet d'ouvrir un temps neuf. А игра позволяет открыть новое время. Le jeu permet, et peut-être que c'est impossible à trouver ailleurs dans la vie, И игра позволяет, и может быть где-то в другом месте в жизни это невозможно сделать. dans le jeu, le présent В игре настоящее conserve la possibilité d'être toujours neuf, d'être toujours позволяет, renouvelé. дает возможность всегда быть новым, всегда обновляться. Dans le jeu, le passé ne pèse pas sur le présent. В игре прошлое никогда не давит на настоящее. Et le temps à venir est disponible. И у вас есть время, то есть вы располагаете временем. On peut dire que le temps est à nouveau réversible. То есть можно сказать, что время снова у вас в руках, вы можете его повернуть вспять. Alors, je parle d'un esprit de jeu. Я говорю о чувстве игры. Je m'appuie là encore sur Winnicott qui a dit des choses très intéressantes sur le jeu. Я снова опираюсь на слова Винникота, который очень интересные вещи говорит об игре. Il distingue un jeu qui est déjà établi avec des règles, qu'il appelle game en anglais, Он говорит об игре, в которой уже определены правила, он называет это гейм по-английски. d'un jeu en train de se créer, И говорит о игре, которая все еще создается, un jeu en train de s'imaginer ensemble, avec l'autre, avec, jouer avec. то есть игра, которая
который мы вместе создаем с кем-то. et qu'il appelle playing. И он называет это playing. Et le playing est assez différent du game. И playing очень отличается от gaming. Ça n'a pas la même fonction. Оно имеет разные функции. En thérapie, il s'agit peut-être d'inventer les conditions d'un playing avec le patient. В терапии, может быть, речь идет о том, чтобы создать вот этот вот playing с клиентом. Cet esprit de jeu И вот это чувство игры a peut-être à voir avec ce que les bouddhistes japonais appellent l'esprit du débutant. может быть схоже с тем, что буддисты называют чувство начинающего, En japonais, shoshin, если кто-то знает японский, qui conjugue curiosité, что определяет любопытство, désir d'apprendre, желание изучать, conscience d'ignorer, осознание игнорировать, absence de certitude, отсутствие уверенности, un commencement perpétuel, постоянное начинание une découverte toujours renouvelée, и постоянно новое открытие, un regard qui s'étonne. взгляд, который всегда удивляется. Et cette capacité-là, И эта способность qui est spontanément chez l'enfant, спонтанно у ребенка, persiste chez l'adulte, у взрослого continue, se poursuit. продолжается и у взрослого, Et même chez le vieillard, и даже у старика. probablement jusqu'au dernier souffle. Возможно, до самого последнего вздоха. Donc, c'est cette compétence-là qui est à solliciter chez un patient dépressif. И, наверное, вот эту способность нужно вызвать у пациента депрессивного. Le jeu, dans le plaisir partagé qu'il suscite, Игра в том удовольствии, которое разделяется, est une arme antidépressive. является орудием против депрессии. Il remobilise l'énergie, Оно ремобилизует энергию. il il offre une alternative Дает альтернативу à l'immobilité mortifère du patient. Oui, une autre possibilité. Дает другую возможность, то есть альтернативу неподвижности пациента. La dépression place le patient dans une espèce d'immobilité et qui anticipe un peu la mort. Депрессия, она вводит пациента в такое состояние неподвижности, которое немножечко приближает его к смерти. Le jeu permet quelque chose comme décongeler les affects. А игра, она позволяет как бы растопить вот эти аффекты. Le plaisir vient stimuler, Удовольствие стимулирует, возбуждает. créer de l'excitation. Речь идет о том, чтобы создать возбуждение. Stimuler un psychisme qui est tout recroquevillé sur la souffrance et l'impuissance. Tout rabougri. La phrase, c'est ça vient stimuler. Стимулировать психическое, которое полностью вот закрыто в этом. Donc je parle bien du jeu au sens de Winnicott, du playing. Я напомню, я говорю об игре в смысле, который называл Винникот, называл playing, qui relance le processus créatif. который возобновляет креативный творческий процесс. Le jeu stimule le mouvement. Игра стимулирует движение. Il provoque une dynamique psychique relationnelle. Relationnelle, c'est toujours du avec. Она провоцирует движение реляционное, то есть всегда в отношениях. Et le patient souffrant, Пациент страдающий, endormi, уснувший, inhibé, inhibition. Inhibition, заторможенный. заторможенный, Ralenti,
замедленный peut se réveiller. может пробудиться. Il est capté par le processus interactif. Он охвачен вот этим интерактивным процессом. Il ne peut échapper à la dynamique de la relation, Он не может избежать динамики отношений, qui à la fois permet которая одновременно позволяет et contient. и сдерживает. Il va ressentir И он почувствует voilà, quelque chose qui le pousse, qui pousse vers l'excitation. нечто, что движет его к возбуждению. Le jeu a ce pouvoir-là. У игры есть вот такая сила. Je cite un autre philosophe, Gadamer, Hans-Georg Gadamer. Процитирую другого философа Гадамер, Qui dit который говорит, quiconque se soumet à l'influence du jeu кто бы не оказался под воздействием игры, apprend ce qu'est une expérience. он учит, что такое, узнает, что такое опыт. Une expérience, Опыт c'est un événement qui modifie vraiment la personne qui le vit. — это явление, которое полностью меняет человека, который это проживает. C'est la coloration de toute une attitude Это раскрашивание всякого рода отношений, qui va donner au patient которое придаст пациенту, le sentiment que la vie vaut la peine d'être vécue. Придаст пациенту мысль, понимание того, что жизнь стоит того, чтобы ее жить. Se réjouir de l'existence. Радоваться, наслаждаться существованием. Retrouver le goût de vivre. Снова найти вкус к жизни. Une petite citation que j'aime bien. Мне очень нравится вот маленькая цитата. Rire, c'est se chatouiller l'identité. Смеяться значит щекотать свою идентичность. Ça vous fait rire. Это вас заставляет смеяться. Donc pour moi, créer les conditions d'un rire possible, ça ne veut pas dire qu'on rit tout le temps. Для меня речь идет о том, чтобы создать возможности для смеха. Речь не о том, чтобы это было постоянно. Passe par créer des conditions qui permettent de jouer et de jouer avec. И также создавать условия, чтобы играть и играть de jouer avec le patient. С пациентом. Et de jouer sans préméditation, de jouer à quelque chose qui émerge de la situation thérapeutique. Играть с чем-то, что заранее не продумано, а то, что возникает из терапевтической ситуации. Donc ça, c'était rire et gestalt-thérapie. Тут мы говорили о смехе и гештальт-терапии. Une deuxième partie de ce que je voulais évoquer avec vous. Вторая часть того, что я хотела с вами, чем хотела поделиться, concerne pour le thérapeute касается для терапевта la capacité de rire de la gestalt-thérapie. Способности смеяться о гештальт-терапии. Si je prends pour exemple un patient de style paranoïaque. Возьму в качестве примера пациента параноидального стиля. Lui non plus, il ne rit pas. Он тоже не смеется. Et l'enjeu de la thérapie est peut-être de l'aider à y parvenir. И задача терапии в том, чтобы помочь ему прийти к этому. Un gestalt-thérapeute américain, Michael Vincent Miller, Американский гештальт-терапевт Майкл Винсент Миллер parle d'apprendre à flirter à un paranoïaque. Говорит о необходимости научиться flirter avec. Флиртовать с параноидальным пациентом. Flirter, c'est jouer. Флиртовать значит играть. C'est jouer avec légèreté à des possibles, imaginer des possibles. Воображать возможное. Dans le flirt, il n'y a rien de grave. Во флирте нет ничего серьезного.
Donc c'est une forme de jeu. Это форма игры. Et un autre psychanalyste français, François Roustan, Другой психоаналитик французский, Франсуа Рустам, tâchait de faire rire ses patients paranoïaques. пытался заставить смеяться своих пациентов параноидальных. Et il s'agit d'un rire de soi. И речь шла о смехе над собой. En quoi cela pourrait-il être thérapeutique de rire de soi? Как это может быть терапевтическим, смеяться над собой? Le rire de soi ne juge pas. Смеяться над собой это не судится, Il n'impose rien. ничего не навязывает нам. Il fait avec ce qui est, Это делается с тем, что у нас есть, en espérant le transformer peu à peu. надеясь трансформировать это понемногу. Le rire de soi ne possède rien. Смех над собой ничего не имеет, Il n'est sûr de rien. он ни в чем не уверен, Il regarde et il s'amuse. он смотрит, он развлекается. Alors, comment amener un patient de style paranoïaque à cette attitude, à cet état d'esprit-là, Как привести пациента параноидального к этому поведению, à cette sorte de rire? к этому виду смеха? Parce que pour évoquer rapidement les modalités d'être au monde d'un patient de type paranoïaque, Если говорить о условиях существования параноидального пациента в мире, il est constamment menacé d'intrusion par la présence des autres. он постоянно, непрерывно испытывает угрозу от присутствия других. Et il est aussi menacé par la perte de lui-même, par l'absence des autres. Но также он испытывает угрозу потерять себя из-за отсутствия других. Et il construit des systèmes de pensée И autonomes, он выстраивает систему мыслей автономных, sans rapport avec la réalité, без связи с реальностью. et il fait tout pour les mettre en œuvre. И он делает Ces все, systèmes. чтобы привести эту систему в действие. Il est, on pourrait dire qu'il est possédé par une sorte de haine de la vie, И можно даже сказать, что в некотором роде он испытывает ненависть к жизни, parce que ne possédant pas de limites propres, de contours, не располагая своими собственными la границами. vie ne peut que l'envahir ou lui manquer. Жизнь может либо и заполнить его, либо не доставать ему. Donc il développe des certitudes Он развивает какие-то уверенности, dont il espère qu'elles vont le tenir, le rassurer, и он надеется, что это его успокоит, parce que l'incertitude est pour lui remplie de terreur, потому что для него неуверенность наполнена ужасом, que les autres puissent le contrôler что другие могут его контролировать, et menacer le sens très précaire qu'il a de lui-même, très fragile. и угрожать в очень ранимом смысле, который он о себе, в том, как он себя воспринимает. Donc il n'est pas à la bonne distance, jamais. Он никогда не находится на правильной дистанции, Il ne peut pas nuancer. он не может оттенки, нюансы угадывать Avec l'accueil ou le refus, с приятием и с отказом. il n'y a pour lui dans le rapport à l'autre que triomphe ou échec. Для него в отношении с другим есть только триумф либо провал. Je dirais qu'il y a une difficulté à se différencier. То есть у него сложность дифференцировать себя. Alors, en quoi le rire, apprendre à rire de soi, pourrait-il être intéressant pour quelqu'un qui a ces modalités d'être au monde? В чем же будет полезно вот такому типу человека, который вот так вот присутствует в мире, смеяться? Je crois que ça passe pour le thérapeute par son propre rire de soi.
Мне кажется, для терапевта нужно исходить от своего собственного смеха над собой, avec cette modalité d'être au monde, с тем, как он находится в мире. le thérapeute a à construire une attitude Терапевт должен построить отношения, qui pourra servir de matrice которые послужат матрицей pour son patient. для его пациента. Première possibilité, première manière de créer cette attitude, Первая возможность построить вот это отношение renoncer à ses propres certitudes théoriques. Это отказаться от своих собственных убежденностей теоретических. Si, en tant que thérapeute, nous sommes pris dans des convictions d'experts, Если мы, будучи терапевтом, связаны в своих убеждениях, à propos de notre métier par exemple, например, касательно нашей профессии, nous nous retrouvons sur le même terrain que le paranoïaque. мы находимся на той же позиции, что и параноидальный центр. Donc le thérapeute a à lâcher un peu ses propres convictions. То есть терапевту необходимо самому немножечко отпустить вот эти свои убежденности, убеждения, À mettre en incertitude toute affirmation théorique. вложить неуверенность во все теоретические утверждения. Là aussi, il s'agit de jeu pour le thérapeute. Здесь тоже речь идет об игре для терапевта. Il s'agit d'être capable de défaire à chaque instant Быть способным в любой момент переделать toute compréhension préalable. любое понимание, которое изначально было у него. Il s'agit de jouer, de jongler avec les possibles. То есть речь идет о том, чтобы играть, жонглировать с возможностями. Et il ne s'agit pas de mettre ça comme un nouvel absolu, évidemment. И, конечно, речь идет не о том, чтобы сделать это абсолютной правдой, Mais de laisser un petit espace de doute. но оставить какое-то пространство для сомнения. Si le thérapeute parvient à le faire, Если терапевту удается это сделать, ça crée une possibilité pour le patient. это создает возможность для пациента. Si le thérapeute est enfermé dans ses certitudes, Если терапевт закрылся в своей уверенности, dans son diagnostic, в своей диагностике, il ferme quelque он chose. закрывает что-то. Le deuxième ingrédient pour cette attitude, c'est cultiver une certaine naïveté. И другой ингредиент для для этого отношения — это создать какую-то наивность, Porter sur la réalité, sur le monde qui nous entoure, un regard neuf. то есть какой-то новый взгляд обратить к реальности, которая нас окружает. Se donner la possibilité de s'étonner constamment. Дать себе возможность непрерывно удивляться. Je dirais que certains clowns Я бы сказала, что некоторые клоуны ont ce type de regard. имеют вот этот такой взгляд. Un peu comme si l'enfance était un être au monde. S'étonner d'être au monde. Non, l'enfance, être enfant, c'était un être au monde. Chez un clown, c'est comme s'il était toujours un enfant. То есть это похоже на то, как клоун, как ребенок бывает, чувствует себя в мире как ребенок. Pour le clown, tout est provisoire ou précaire. И для него все непонятно и опасно. Il peut se poser des questions philosophiques comme pourquoi y a-t-il quelque chose? И он задает себе вопросы философские, почему это вот так? Et qu'est-ce que je fais là parmi les choses qu'il y a? И что я здесь делаю среди вот этих вещей? Un étonnement. Удивление, Un étonnement permanent. непрерывное удивление. Et je crois qu'avec un paranoïaque et même de façon plus générale, un thérapeute a à cultiver cet étonnement-là. И я считаю, что с параноидальным пациентом, но если бы другим, терапевту необходимо вот это отношение выстраивать. Ça suppose de lâcher quelques certitudes. То
То есть речь идет о том, чтобы отбросить какую-то уверенность, убежденность. Troisième ingrédient de cette attitude, И третий ингредиент в этом отношении. le thérapeute a créé une contenance à la situation thérapeutique. Терапевт должен создать какое-то содержимое для этой терапевтической ситуации. Une contenance, ça passe par une certaine qualité de présence. И речь идет о каком-то качестве присутствия. Cette contenance est nécessaire pour ne pas donner d'appui à la paranoïa. И это необходимо для того, чтобы не дать опору для паранойи. Peut-être que ce à quoi nous convoque le paranoïaque, c'est à nous poser la question: Возможно, то, к чему к нам обращается параноидальный пациент, comment se constitue le corps relationnel? это чтобы задать нам вопрос, как строится реляционное тело отношений, Avec quelle qualité de contact? в каком качестве контакта. Et ça passe bien par du corps. И это действительно происходит через тело. C'est l'expérience vécue à partir de mon corps Это опыт, проживаемый через мое тело. qui me donne accès au monde et qui me permet de construire l'autre. Именно он дает мне доступ к миру, дает мне возможность войти в мир. Et inversement, ça permet à l'autre d'accéder aussi à mon monde. Ну и наоборот, это дает возможность другому войти в мой мир. Le corps est une modalité d'être au monde. То есть тело — это способ быть в мире. Cela va supposer chez le thérapeute une attention portée non pas aux seules paroles, То есть речь идет о том, чтобы терапевт был внимателен не только к словам, mais de prodiguer une écoute sensible. но также, чтобы у него было чувствительное внимание, слушание чувствительное, то есть чувств. Être à l'écoute du sensible en soi. Слушать чувствительно. Il n'est plus question, face à un patient de style paranoïaque, de se demander si ce qu'il construit est la réalité ou bien s'il est dans une projection. Donc c'est pas... Le thérapeute n'a plus à analyser. Терапевт не нужно больше анализировать то, что происходит в параноидальном пациенте. La question n'est pas de corriger les projections. И речь идет не о том, чтобы исправить проекции. Est-ce que c'est juste? Est-ce que c'est faux? Est-ce que c'est trop? Справедливо это или нет, безумно это или, может быть, это слишком. D'une certaine manière, ça nie l'expérience du patient. В некотором смысле это отрицает опыт пациента. Mais plutôt de regarder quel rôle jouent ces projections dans la qualité du contact. Но, может быть, посмотреть, как вот эти проекции играют, какую роль играют в контакте, в опыте контакта. Il s'agit de rentrer dans la complexité, la texture de l'expérience. Речь идет о том, чтобы войти в текстуру этого опыта. Je viens d'une région où on consomme beaucoup de vin. Я родом из региона, где пьют много вина. Et où on a développé une science de la saveur du vin. И у нас придумали науку о вине, qu'on appelle l'œnologie. которая называется наука о виноделии. Et il y a une certaine différence entre boire une gorgée de vin. Есть определенная разница в том, как, чтобы выпить глоток вина Et le trouver bon. И считать, что оно хорошее. Et faire de l'œnologie. И заниматься вот этой наукой о виноделии. Parce qu'on va prendre le temps sur une seule gorgée de vin. Потому что какое-то время мы потратим с этим глотком вина. D'en explorer tout le goût, tous les goûts, tous les arrière-goûts, toutes les saveurs. Чтобы почувствовать все вкусы, послевкусие, все многочисленные оттенки вкуса, которые возникают от этого глотка. Et on peut se rendre compte que plus on prend le temps de goûter, plus on découvre des goûts nouveaux. И обнаруживается, что чем дольше мы вкушаем этот глоток,
тем больше вкусов мы обнаруживаем. Et c'est la même chose pour l'expérience. То же самое для эксперимента. Il s'agit de faire de l'œnologie de l'instant. Речь идет об энологии, то есть наука о вине от этого момента. De quelle saveur est fait un instant que dont je suis en train de faire l'expérience. Каков вкус вот этого момента, который я сейчас проживаю? Ce type de travail permet aux patients d'assouplir. И вот такая работа, она позволяет пациенту Ses possibilités d'interprétation, сделать более гибкой возможность его интерпретировать, de les multiplier. Умножить ее. Si un patient a plusieurs interprétations possibles sur un événement, Если у пациента множество интерпретаций какого-то события, il joue déjà avec les possibles, он уже играет с возможным, il sort de ses certitudes, и он уже уходит от своих убеждений, il retrouve une certaine liberté, или он находит какую-то свободу. Il commence de pouvoir expérimenter une forme de légèreté par rapport à une gravité. И он начинает экспериментировать с этой легкостью. Il apprend à tolérer, à rendre tolérable une certaine approximation. И он учится терпеть и делать терпимым некоторые Une hésitation. Сомнения. Il s'agit d'essayer d'approcher cette possibilité. Речь идет о том, чтобы постараться приблизиться к этой возможности. Et peut-être, progressivement, И, может быть, goûter la confiance, постепенно вкусить доверие, la confiance situationnelle, la confiance de la situation, доверие к ситуации, pouvoir s'y abandonner, même si c'est fugace, si c'est rapide. может быть, даже позволить себе отойти от этой ситуации, даже если это слишком быстро. Et s'abandonner, ça peut aussi passer un certain plaisir à exister. И оставить себя, s'abandonner. Oui, s'abandonner, s'appuyer sur la situation. И оставить себя и опереться на ситуацию, это тоже определенно дает какой-то вкус. Esquisser un sourire. Будет ли это улыбкой? Si le patient paranoïaque parvient à sourire, vous êtes dans la bonne direction. И если параноидальный пациент, ему удается улыбнуться, значит, вы на правильном пути. Et cela va peut-être lui permettre d'exporter cette possibilité. И, возможно, это позволит ему экспортировать эту возможность. En se concentrant sur ce qu'il est d'instant en instant. Концентрируясь на том, чем он является от момента к моменту. En se focalisant sur sa propre conscience de lui-même. Концентрируясь на том, как он сам себя осознает. Il reconstitue ses limites propres. И заново выстраивает свои личные границы. En aiguisant ses sens. Aiguiser, c'est rendre très fin, subtil. Тонко обнаруживая свои смыслы, il s'ouvre à ses propres possibilités. Он раскрывается для своих возможностей. Et il commence de pouvoir trouver la bonne distance. И пытается найти правильную дистанцию.